Приговор по делу экс-акима Алматы Виктора Храпунова озвучат 8 октября. Сегодня подсудимые по уголовному делу выступили в суде с последним словом. Однако главных фигурантов дела Виктора Храпунова и его супруги Лейлы Храпуновой и Аяра Ильясова на заседании не было. Они проживают сейчас за границей. Ранее суд приглашал их на последнее слово, в суд они не явились. Остальные 9 подсудимых, среди которых бывшие чиновники и руководители подконтрольных Храпуновым компаний, признали свою вину и раскаялись, а также попросили суд не наказывать их. По их словам, они действовали по указанию бывшего акима Алматы. Прошу учесть, что мои действия были выполнены под непосредственным указанием акима Храпунова. Прошу прекратить преследование. Его указания как акима города для нас были непосредственно, и мы должны были исполнять. У нас другого выхода не было. В своих деяниях раскаялся и прошу суд прекратить меня преследование. Напомню, организованную преступную группировку обвиняют в хищении госимущества, мошенничестве, злоупотреблении должностными полномочиями, получении взяток и легализации похищенного имущества. Причиненный ущерб государству превышает 250 миллионов долларов. Ранее прокурор попросил суд назначить Виктору Храпунову 20 лет лишения свободы, а его супруге 17 лет.